Ну, расскажите подробнее, как вы довезли вообще гуманитарку и вообще, ну, что происходило по дороге. Спасибо тем людям, которые помогли. Большое спасибо первому оптовому рынку, вещевому, по вещевому говорю, овощному и продовольству на Балашовке. Люди выручили в полный рост. Люди с поселка Нового и на Алиник. Очень помогла тоже. И лекарства собрала, и люди помогли там, ей собрали продукты, собрали и вещи теплые. Но ну вот расскажу такой интересный момент. Вот мы ехали, выезжаем уже с Харькова, там Чегуев идет, потом идет еще один городок, Купинск. За Купинском начинаются блокпосты. И вот мы проезжаем блокпосты, ребята понимают, видят, что мы везем гуманитарную помощь, все понимают, все согласны с нами, не проверяя, посмотрели, там, ну, там, кому мы сигарет дали, кому, ну, кто что Но заехали мы, не буду говорить, в каком городе заехали, но это очень уже рядом с городом Счастье, недалеко. Такая картина. Света нет на блокпосте. Ребята стоят раздеты. 7 градусов на улице. Ветер, это поле. Дорога в поле. Вот. А там блокпост. Стоит палатка у них. Палатки нет буржуйки. Света нет, я здесь, да? Света нет. У ребят ну, реально тогда поесть одна каша такой вот. Мы ребятам килограмм 200 продуктов отдали. Бы ну, там чай, сигареты такое, моло... сгущенное молоко. Ну, что у нас было, тебе поделились. Что взяли на батальоном, поделились. Мы с ними переговорили, вот они стоят по два половиной месяца вот таких вот условий. Вот. Я говорю, ну а какая-то станция хотя бы, вот, которая электричество. А никто ничего, никому не надо. Далее мы все... Мы сняли с себя свитера, в общем, которых ехали, отдали ребятам, чтобы они поддевались хотя бы летом, летом говорю, хотя бы ночью. Просто ночью может, Невозможно. Мы с ними сидели с полпервого ночи, мы хотели просто у них переспать на блокпосту, чтобы не дай бог нас и своей же не вот. Мы с ними там были. Они жгут костер. Это единственное место, где они будут себе приготовить что-то поесть. Не печут, ничего. вообще. общем, ну на пол. Даже не привезут газовый баллон с печки, хотя привезли, чтобы они есть, я могли готовить. Мыться негде негде, холодно, мыться негде. И вот они там стоят. И вот мы, они нас угостили чаем, да, мы поговорили с ними. Просят очень помочь хотя бы теплой одежды, хотя бы какой-то маленькой станции, хотя бы на одну лампочку, чтобы она горела. Потому что подъезжает машина, слепит, она выключает перед востом, но до того себе не ослепляет. Вот я смотрел сам, да, я минуту, я ничего не вижу. Вот они подъехали, я не вижу, кто там чего, куда они стоят, пока приводят глаза. Если будет диверсионная группа, это будет неприятность очень большая. Э, Вайдаре, Вайдаре. Айдар держит город счастья, Держит, сдавать его не будет. Они очень здорово укрепились. Слава богу, дали им немножко техники. Немножко. Вот, потому что командир в полном расположении духа. Привез с 37-й школы, это на поселке Новом, дети нарисовали там картинки, написали письма. Я скажу одно, быстрее разобрали письма, сразу разобрали письма и рисунки вот эти вот, а потом уже начали брать себе теплые вещи, которые у нас остались, и разгружать продукты питания. Вот. На отъезде со счастья, да, началась бомбежка уже, попала там немножко в ГРЭС станцию. Ну, в общем, сейчас нет света, до нового дара света нету вот, вокруг счастья, света нет. Люди сейчас начинают ну, в панике. Информации никакой, связи никакой. Вот. В общем, с той стороны перемирия нет. Я Не понял. Нет. Вы еще собираетесь, да? Да, я вот буквально вот ну, сейчас, мы сейчас ищем деньги на заправку на машину. Еще заправить машину, заплатить водителю, ввести гуманитарную помощь. Я надеюсь, нам снова поможет первый рынок овощной и первый рынок. Больше не знаю, к кому обращаться. На поселке новом сейчас опять собирает нам тоже теплые вещи, вот, продукты питания, лекарства, перевязочные материалы нужны. Нет, не хватает перевязочных материалов. А вот я хочу обратиться к нашим горожанам. Да. Если есть у кого-то такое желание, позвоните звоните им в редакцию или мне звоните на мой номер телефона соберем эти вещи и от вас, как мы везли. От Кировоградщины батальону Айдар. В батальоне Айдар замкомандира наш Кировоградский 30, где-то 30-35 процентов это наши кировоградских ребят там служат в батальоне Айдар. Отставники там ну, вот, ну, вот, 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 такая проблема. Проблема в том, нам помогли первой, с первой поездкой, да? Вот мы отвезли, ребята просят помощи еще. Если есть такое желание, пожалуйста, помогите. Спасибо. Пожалуйста.